Ждать команду, Валь. Какие свято, что мы Сегодня Филя Стеллы пропускали. давай, это то, что бешено. Давай, никто не помнит, ничего не сливает. Ничего не должно люди не про то, что тут сюда приехали. Понимаю. Мы узнаем, что Порошенко там, мы будем тоже ездить. Порошенко. так не що Стежте за порядком офіційний гость цього мірка була домовлені, що російських прапорів не буде. Тільки що їхала колона автомайдану вашого не менше десяти російських прапорів. <говор> а если бы жена закликала... Еще... Да Стояно, снимаю. сынок, есть свои радикалы тоже. В чем в чём, в загале, принцип? Тут, мы раз. Раз. Да. Да. Фильмы, да. ничего не ну, можем сказать. У нас подписан меморандум был между да, да. Куликовым полем и Майданом э, о том, что сегодня нет никаких провокаций э, и нет никаких сегодня политических акций. Поэтому сейчас Олег Царёв, то есть официальный гость нашего мероприятия, который у нас сегодня приезжает, <архитект> в патриотический концерт, он должен был и поэтому э, оппоненты хотят устроить здесь провокации. Это его что чтобы он Обкидать его яйцами, не знаю, там устроить дебош, драку. То есть мы пришли с ними напомнить им о переговорах, которые были вчера, и то есть, чтобы не допустить никаких противоречий сегодня. А Олег там, да? Да, Олег здесь.

<сёкзак> Ребята, здесь находится просто красота. <решили> <здесь находится> <решили> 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 <решили>

что, основание? я сейчас Нет. автомат достану, ты тоже поддерживаешь оружие. Покажи мне тебе, Ты первый ты да все, не верус. Ты У шь, есть закону да, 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 нету так, закон, закона. Почитай, читаю. почитай. читаю, не читаю, Не будем я читаю, я читаю, я я я я читаю, я не надо указывать, я вы говорите, не надо мне указывать. Согласно законодательству. Слушайте меня. Согласно законодательству. Если я к вам не обращаюсь. А не не что не вы что делаете только что? А что вы делаете? Вы что делаете? Так мы к вам обращаемся. Перед вами вооруженный человек. Мы это будем расценивать. Сейчас на вас повяжем колорадские ленточки и будем с вами разговаривать как с ними. Значит, вы колорады. Фамилия Зовут Александр Васильевич заместитель начальника Киевского, Киевского отделения? вы да? Вы Хорошо. Вы вы, вы, вы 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 Стоит вы вооруженный вы человек, вы, вы будете что-то делать. Вы отказываетесь. Вы отказываетесь проверить обоим в пистолете. пистолете. Обоим в пистолете нельзя носить. А? Я еще Кирилл раз Ребята, давайте. Ребята Проверьте Вы не хотите Вы не хотите лично? метров? 20? Россию. Ну, Россию нам пойти? Товарищ майор, перевезли людей. Когда? Коли... Да момент... это ваша проблема, к него. Значит, То скажите ребята, Обратите внимание, как общественность пытается... Скажите им, нехай мне. Вы они идут. не и пиды? Озброєна людина пішла, звідси ви мовчите. Так, да, зараз ми все перевіримо. Ви не переживайте, що вы Ні, я не переживаю, просто озброєна людина пішла. Він стояв вас. Хто перевіряв? У нас на очах ніхто ні, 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 нічого не перевіряв. Зараз він іде.

Я хочу, чтобы вы остановили человека, проверили документы. Ваши документы с вами. Документы Да вами. Мне нужно, чтобы я как-то не открыл. Документы с вами. Пока я вы показываете могу... документы, может быть, злочинность в городе.

что приезд Сарева сюда сегодня, в одежду сегодня а это провокация возможно самая основная через которую даже никто не думал да, да ты хочешь чтоб... тянуть их стянуть нас так чтобы вы просто понимали то что милиция может с ними мылить это да, милиция с ними тоже одно, не исключено Хотел а бы делайте вывод извини меня сюда у... у меня ребят за палку ваши сотрудники задерживали за то что у них палка была возле дюка правый сектор в то же время они ходят с оружием Непонятно, где огнестрельным, не огнестрельным. Вам абсолютно все равно. Как это называется? Это э, изборочность в праве, да, называется? Вы выбираете, ну, дай кого пояснить, по закону судить, а кого хочу, не судить. Поясните, Поясните, почему вы Сатистра, зараз не проверили радист. их настроение? Поедем в раздел, я... А нет, поясните, вы не можете ничего сказать? Нет, пока не могу. А, а вы а знаете, что до них только что приедали четверо человек с прихованными обличчями? Потом Нет, того, я розгляну. Розгляну. А дійсно ви нічого не бачите? – Я вижу вот здесь приховане обличчя, правильно? Я вот вижу, але він без зброї. Але ж він без зброї. Ви, ви, ви не на мене наводіть, ви от наведіть. Державний прапор України любить, цілує цей прапор. Через те, що в нього закрите обличчя, це проблема, коли люди.